Gracias. Но это он директор нашего центра, он непосредственно руководитель наших работ. В это древнерусское время. Датируется широко 11-13 век. Также есть артефакты 17-18 века, тоже не рядовые. Не рядовые абсолютно. То есть раскоп, можно сказать, очень уникальный. Уникальность еще в чем, даже не столько в вещах, скажем, и не столько в объектах 17-18 века, а именно для древнерусского времени, поскольку считалось. На сегодняшний, день, на сегодняшний день, что город, э, именно Подол, как Подол, заканчивался в районе улицы Борочево-Звоз. Здесь же мы видим целые хозяйственные комплексы, то есть заборы. Скорее всего, это была усадьба. Здесь вот сруб, который уходит вот под этот массив. Есть предварительно договоренность со строителями, они нам э, снимут, мы его успеем э, исследовать. Вот. И это несколько меняет концепцию вообще о жизни, скажем, Древней Руси, э, Древнерусское время на Подоле. Ну и Киева, в целом.